Я всем помогал. Дорогие мои племянники, я так буду говорить уже, так как Наташа моя родная, моя сейчас тоже. Какой племянник? Я хочу вам пожелать счастья, долгих лет жизни, естественно, совместной. Отметить еще три свадьбы. Да, три свадьбы. Ну, счастья, здоровья, чтобы любили друг друга. И так. Родится сын, где вы будете там жить, я не знаю, возле дома, сади дома. Вырастет дочка, родится дочка, сади жироту. Итак, чтобы я пришел и мог отдохнуть проще, чтобы были и дубы, и березы. Вася, Наташка, в этот знаменательный, особо знаменательный для вас день, я, ну, для меня, естественно, тоже, ну, не так, как для вас. Я хочу пожелать вам всего того. И хочу пожелать вам, чтобы всю вашу жизнь, до конца вашей жизни, вы шли рука об руку. И сами себе пожелаете. Вот. И чтобы никогда не могло случиться ничего такого, чтобы могло вас как-то разлучить. Будьте счастливы. Вот так. Вот, вот именно за это и выпьем. Да. Выпьем. Да вот как бы целуется еще в людях на это. Ну сколько?
тоже. Thank you.